60 лет со дня смерти великого вождя, генералиссимуса и талантливого руководителя и великого кормчего Иосифа Виссарионовича Сталина. 60 лет назад перестало биться его сердце. И все люди мира были опечалены, они плакали, и слезы их были горьки, как полы. Но в то же время люди знали, что дело Сталина будет жить вечно. И страна, которую построил этот великий вождь, еще раз цветет. Ты не обязан ему своими жизнями, потому что, как мы знаем, если бы не Сталин, нас всех бы не было. И здесь, на этой земле, вот, сварил бы фашистский режим. Да здравствуй, святой Сталин! Мы требуем, чтобы эти иконы были в каждом храме. В каждом городе, в каждом селе, не только в Украине и России, но и вообще на всей земле, где только слышна русская речь. Как мы знаем, товарищ Сталин хоть и был по происхождению грузин, тем не менее он считал всегда и называл себя человеком русской культуры. И русский мир сегодня обязан своему существованию, в том числе великому вождю. Грянула Вторая мировая война, и на нашу землю напали фашисты. И мы знаем, что только благодаря Сталину, не щадя своего, своего народа, не щадя населения, мы смогли отстоять Великую Русь и Великую Советскую Родину. Пускай погибло каких-то жалких 40 миллионов человек, кого это волнует? Главное, что советская идея утвердилась и пошла. Мы, тем не менее, уверены, что наша наука генетика... Дарит нам надежду, что однажды он снова встанет и будет среди нас. В 90-х годах мир узнал о радостном событии, когда была клонирована овечка Доли. Мы верим, что в один прекрасный день точно так же навстречу нам шагнет из инкубатора светлый, сияющий и модифицированный Иосиф Виссарионович, который возглавит наше движение и объединит нас в нашей борьбе против оранжевой чумы, против капиталистов, мерзавцев и других свиней. И тревогой полна, Кровью она истекает, И в губах страдает она. Враг на страну унитает, Где все он в куски ее рвет. Сталина Русь вспоминает, Сталина громче зовет, Здравствуйте, буржуазные националисты, либеральные блогеры, продажные журналисты. Вы звали, я пришел. 60 лет я наблюдаю за ситуацией, и я не вижу ничего хорошего. Во-первых, меня вынесли из мавзолея. Во-вторых, город Сталина переименовали в какой-то Донецк. И в-третьих, со мной сделали кучу безвкусных, вульгарных демотиваторов! Чёртовы оппортунисты, подкулачники, шакалы левкилоидного капитала! 60 лет, как меня на вас нет! На вкатавство, как они на войнаркоманиях! Повсюду развратные японские мультфильмы! Саботаж, как Товарищи, опомнитесь, вступайте в партию реанимированных большевиков. И мы вместе с вами отправимся на альфа Сентавра. Ура, товарищи! поднести вам 2 литра крови врагов народа. И спеть его с как делали это в 30-х, 40-х и 50-х годах. Вспомните молодость, вспомните силу свою. А кровушка-то бандеровская? И, конечно же... О, хорошо! И тех, кто поднимет с нами